Пляже сейчас босичком исполню через себя. Пляжный футбол чуть сыграем. Сидит рыба! Я как пацаны, пассажир, просто стоял, автобус свой ждал, блин. Ну такое было. Это было. Я удачник, и мне так нужны дрова. Что? Вижу два полена, и я вижу два бревна. Два дурачка. Маленькие мальчики так жаждут. Ну хуй не гол? Обыграл? Через себя, блядь. Я штанги нахуй еще себе сыграл. Фин Гатагова есть. Который вот этот, да. Фин Скрыльникова, и вот есть гол Тимошенко. Спасибо за тимгайз, братан. Да не, это каждый день я такое забиваю. Пиздец. Что такое? Вот он. Я говорю, бро. Это, бля, вообще нечто какое-то. Бля, Суп харчо, блядь, залетел туда его, блядь. Честно, баху, как это залетает, ну, блядь, ты хорош просто. Пацаны, блядь, запоминайте голы. 10 километров в час удар, Алекс. Ну куда ты посередине встаешь? Ты золотой, блядь. Ес! Он угол. Ес, сэр. Ебать, ебали, Пашу. Не поэтому. Вот это идеальный самый моментик. Мне что-то показалось, брат, мне что-то, блядь, показалось. Ай-яй-яй. Ну, брат, по лицу можно не увидеть. Ну, блядь, вроде вот так вот. Вроде вот так вот. Опа! Руки салфетки зашли в здание, блядь. Пусть я вставь, Богдан, блядь. Богдан! Пацаны, мечи Nike лучше, бля, я вам базарю. Самым крутым на этой земле. Я был просто в центре ядра, нахуй. Я был самый крутой. Да, на трибуне. Хороший трибун. Они увидят это, блядь. Вот она, блядь, дышать, брат. Лучше нахуй. Я не знаю, что я реально испытал. Ну, я просто встал вот так, заорал. Я думаю, бля, вот все по нашему плану. Все реально охуенно. И смотри, Биг Смок бежит. Да, я красавец. Посмотри на Кира. Сейчас поднимется с недовольством. А я это запомнил. Я как жюри буду иметь в виду эту банку. Это офигенный гол был. Давай теперь. Ну хотя бы один гол из пяти. Забивает, бьет мимо, и потом один даст в девятку, и все, блядь. Ой, я вот насолил, мне кажется, нужно убрать, бро. А там обидно, я его достал, я сыграл вот так вот пальцами. Бля, ну не отбил. Спокойненько, блядь. Глазки открыл, очечку увидел, туда ее положил. Ай, ай, ай. Туда ее.
Какая разница, в чем бить? Они прям бразильцы вообще на щебенке играют босиком. Ну я не знаю, но... Брат, ну сколько это, как на один я согласен. Сколько раз я уже смотрел, бля, куда, парень? Все, пиздец, блядь. Упал, отжался. Что? В финале, брат! Брат, Ромео! Ромео! Да, нахуй! Роман забил. Так, с первой попытки, ёпта, блядь. Ладно, пизжу. Плюс через себя гол. Ну это было красиво, но было чуть-чуть. Выполнение грязное было, скажу тебе честно. Не, ну хотя бы что-то было. Первый гол. Поправьте мою прическу. Мы дальше, блядь. Ой-ой-ой! Не, ну сильно сили, пяточка. Йор Даниэль Крапивников. Граф с ума сошел в моменте. Дрюпсы люблю, но вот все хорошо летит. Слабо. Нормально, пацаны. Я первый, кто забил. Свою планочку я сегодня сделал. Как хорошо на улице снимать, наконец-то. Бубин уже нашел ключ от этого сокровища. Поэтому я надеюсь, то, что ключик... Ебать, вот это гол! Я не могу даже порадоваться за это, потому что люди здесь пиздец. Брат, я с тобой, блядь, вот ты забил, это главное. Пацан, а я в Лондоне, я себя представил секунду. Сидит! Вот погода лондонская, я себя вот Мейсона Маунта представляю, прям калачу туда. Ну не удар, он туда летит просто, это не как будто, знаешь, 500 раз ударили, самый лучший встали, на самом деле. Вот он! Танечка! И чё, блядь, это сейчас некрасиво, это фристайл, бля, вообще нахуй, школа, блядь. Круто. Блядь, лайк! Круто! Пацаны, блядь, здорово, блядь! Вы что думали, нахуй, якоря дали? Сосать, блядь! Ой-ой-ой, блядь, какая охуительная просто! Охуенно! Давай чуть-чуть! Ой! Ой, блядь! Это изи, пацаны, изи. Самое интересное, вот смотрю на пацаны, никто не радуется, только мой брат. С подъема, шу. Носил с собой ствол, носил под дром. Тесла, Убер. Я на заднем сиденье. Женечка, вот это АПЛовская, вот это АПЛ. Сука, блядь, вот оно, блядь, наконец-то. Я, блядь, так хотел, блядь, дальше пройти, блядь. Чего? Какое наказание, блядь? Какое, Петя, наказание? Я здесь, фу! Нормально. А чё, блядь, тренировку даёшь?